Здравствуйте, уважаемые желтоводцы! Сегодняшнее свое выступление хотел бы посвятить э, прохождению отопительного сезона в нашем городе в ноябре месяце. К сожалению, как никогда у нас в этом месяце много жалоб от вас, были обращения на горячую линию предприятия, были обращения и в облдержадминистрацию. администрацию. Мы всегда реагировали на ваши обращения и будем реагировать, это наша работа. Но я хотел бы объяснить по э, тому факту, факту низкой температуры, который был в ноябре месяца. Постановлением номер 296 Кабинета министров Украины от еще 9 июля этого года было введено, лимитные, были введены лимиты для регионов по газопотреблению. В данном случае Днепропетровская была администрация создала так называемый антикризисный энергетический штаб, и этот энергетический штаб провел распределение лимитов по городам области. Учитывая нашу ситуацию в Украине, сложное кризисное состояние, экономическое состояние, эту политическую ситуацию, связанную с антитеррористической операцией, вы понимаете, что страна вынуждена экономить э, природный газ, и вот это вот постановление, в общем-то, с этим и связано. Поэтому ограниченные лимиты, которые получила, э, получил город, не дало возможности э, выработать необходимое количество тепловой энергии. Так вот, если лимитами на ноябрь месяц нам было доведено в пределах 1 миллиона 300 тысяч кубов, а мы потребляли в аналогичный период 2012 года в пределах 2 миллионов 120 тысяч кубов, то вы понимаете, что недогрев имеет место. И это факт, и от него никуда не денешься. Аналогичные сокращенные лимиты мы имеем и на декабрь месяц, к сожалению мы имеем на миллион кубометров больше, чем в ноябре, 2 миллиона 300 тысяч, но это также на 30% меньше от газопотребления, которое было в, в данном случае в 2012 году. Вы знаете, чем это вызвано, я уже сказал, и мы должны все как потребители подходить к этому с пониманием. И я от лица трудового коллектива коммунального предприятия ⁇ Жолотоводство и обращаюсь к вам с тем, чтобы вы понимали ситуацию, которая существует в стране, и оплачивали те тарифы, которые выставлены предприятиям за ноябрь месяц, в данном случае, и за декабрь, которые будут выставлены. Значит, я хочу довести до вас следующую информацию предприятие на выходе с ТЭЦ имеет счетчик тепловой энергии. То есть вся тепловая энергия учитывается приборами учета тепловой энергии. Эта тепловая энергия, за исключением там, потерь, делаются соответствующие расчеты, доводится до потребителей поэтому э, это четко установленная величина сколько газа сожгли, сколько тепловой энергии выработали и-за нее естественно надо рассчитаться за любое количество то есть даже в, в ситуации ограниченного газопотребления мы обязаны рассчитаться за тот газ который мы потребили поэтому э, я вот вас информирую что, Расчетный тариф, который был установлен еще в 2010 году, 18 октября, решением исполнительного комитета, составляет за ноябрь месяц 7 гривен 2 копейки. Расчетный. Мы же выставили за ноябрь месяц факт потребления, и он у нас составил... Тариф 5 гривен 13 копеек. То есть вы как потребители, те потребители, которые не имеют тепловых счетчиков на жилых домах, платят 5 гривен 13 копеек. Те потребители, которые получают субсидию, платят по тому, что установила субсидия. Ту сумму, цифру, которую установила субсидия. Потребители, которые имеют тепловые счетчики на домах, платят за фактическое потребление своим жилым домом в пропорции на свою квартиру, то есть на свои квадратные метры, которые вы занимает ваша квартира. Значит, постановление 296, на которое я ссылался, постановление Кабинета министров, оно действует об ограничении газопотребления на весь отопительный период 2014-2015 годов. Поэтому мы должны с пониманием относиться к той ситуации, которая есть. Если будет внесено изменение какое-то в это постановление, и предприятие получит другие дополнительные лимиты, Э, значит, будет другой тепловой режим. Хотя в любом случае и администрация города, и городской голова, и первый заместитель, и администрация предприятия ведём интенсивную работу на то, чтобы эти лимиты были увеличены. на сегодняшний момент ведутся переговоры директора предприятия со специалистами предприятия в НКРКП. Это национальная комиссия щодо здійснення регулювання з питань енергетики та комунальних послуг по вопросу установления новых тарифов. Мы доказываем на, на том уровне, на уровне нацкомиссии, о том, что предприятие имеет довольно низкие удельные нормы. Удельные нормы тепловой энергии на метр квадратный и то есть мы выполняем по максимуму и выполнили уже максимально технические мероприятия, имеем одни из самых низких удельных норм среди предприятий области. Поэтому подход к формированию тарифов должен быть другим. Мы доказываем для того, чтобы вы понимали, ну мы не сидим сложа руки, и вы понимали, что тот тариф, который может быть теоретически установлен в национальной комиссией, он может быть, ну скажем так, неподъемным для населения, для потребителей города. И мы пытаемся доказать свою позицию другую с тем, чтобы понизить эти тарифы. И мы одни из немногих городов, которые эту позицию доказывают, остальные просто соглашаются с этим. Ну, мы все понимаем, что в условиях низкого газопотребления в и новые тарифы могут вызвать волну недовольствия, и это, наверное, будет ну, неправильным принимать такие вот тарифы в таких условиях. Поэтому вот предприятие и личный ру руководитель предприятия находятся по этому вопросу в Киеве. Ну, как бы там ни было, я еще раз ваше внимание обращаю на то, что за тот газ, из которого мы выработали тепловую энергию, предприятие должно рассчитаться. Даже несмотря на то, что довольно некомфортные условия были в ваших квартирах. Я еще раз обращаюсь к вашему пониманию той сложной ситуации, которая происходит в стране и чем это вызвано. Поэтому я прошу поддержки у вас, прошу понимания и прошу, чтобы вы рассчитались по возможности в кратчайшие сроки по, за потребленную тепловую энергию за фактически потребленную тепловую энергию по тарифу 5 гривен 13 копеек мы будем благодарны вам за понимание всего вам наилучшего до свидания